вторник в Самарской области пасмурная погода. Местами осадки плюс 19 днем, ночью 14 выше нуля. Ветер восточный 2,6 метров в секунду. В Сызрани пасмурно, небольшой дождь. В дневное время плюс 18, ночью плюс 14. Ветер северо-восточный 3,8 метров в секунду. В Тольятти пасмурно, небольшой дождь. Днем плюс 19, ночью плюс 14 градусов. Северный ветер 3,8 метров в секунду. В Самаре пасмурно, небольшой дождь. Днем плюс 18, ночью 13 с плюсом. Ветер северо-восточный 3,8 метров в секунду. Атмосферное давление 746 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 48%. Температура воды в реке Волга плюс 19 градусов. Геомагнитная обстановка, небольшие возмущения.